Привет, ребята! Сегодня у нас Citroen Berlingo. Приехал с проблемкой стук под клапанной крышкой. Здесь 16-клапанный V6 двигатель DV6 1.6 дизель. Сейчас услышим, как он работает. Так он работает. Ремня сняли, посмотрели, ремень на месте. Будем разбирать, смотреть. Но предположение на то, что вылетели рокера и гидрокомпенсатор. Ну что, поехали. Продолжаем разбирать Citroen Berlingo. Как мы видим, впускной коллектор, все на герметике. Итак, не пожалели, скажем так. Разбираем дальше. Вот, короче, у нас посадочное место форсунки, а вот сальник форсунки. Колодца. Вот сальник колодца форсунки. Как мы видим, наблюдаем здесь герметик. Ну, прикольно, одним словом. Вот из-за этого вся течь по всему двигателю. Их надо было поменять, а решили просто на герметик посадить. Эти сальники, они одноразовые. То есть, если один раз снимается, то они сразу меняются полностью. Кто-то пожалел их поменять. Что, ребятки, что следовало доказать? Рассыпался натяжитель цепи. Вот он все здесь На палец постели покажи. валяется. И тут у нас достаем рокера. Стой. Держи. Фокусируй. Подшипника нету. И вот выработка. Здесь сейчас фотка натяжителя на постели. А вот у нас натяжитель цепи. Он должен был тарабанить. И реальный пробег этого двигателя по состоянию где-то километров 300 тысяч, не меньше. Все, разбираем дальше. Короче, ребята, новости у нас неутешительные, как мы наблюдаем. Это замена, по-любому замена вала и замена постели. Вот смотрите, что творится. Это потеря давления, будет шелест. Ну, он долго ездить не будет, если его поставить. Ну тут, как вам показать, чтобы вы услышали. Щеплення від COVID-19 запобігає тяжкому перебігу хвороби та рятує життя. Чемпіонів шукай на футбол24.ua. Партнер проекту торгова марка Зубровка. Вот видно, да? Какие там раковины. Плюс все каналы сброса забиты герметиком. Вот кусочек натяжителя валяется. Короче, как-то так. Ребятки, смотрим. Второму валу тоже гайки. Выпуск. Выпуск. Что здесь? Что здесь? Вот один бугель. Вот второй. Все. Что, ребятки, как мы помним, вот наша старая постель, старые распредвалы с ужасными задирами. Вот бугель. Смотрим. Еще раз.
И вот у нас приехала новая постель, ну вернее не новая, бэушная, новые распредвалы. После притирочки, после стенда. Смотрим. Смотрим на бугик. Вот один. Вот второй. Вот. Третий. Все, будем собирать, устанавливать. Поехали. Что, ребятки, вот остатки натяжителя. Ну и что хотели показать. Вот у нас рокер старый. Пошли покажем новый. Вот у нас новая постель, распредвалы, масло, фильтр, натяжитель, масляный насос с редуктивным клапаном, комплект ГРМ, вот ремень, помпа, ролики, вот старый наш удот, если вы помните, еще раз покажу. Вот натяжитель и наш. А теперь вот по рокеру новому. Вообще не лифтует, вообще ничего. Ну так любой. Таке осевой. Ну це й положено. Вот, 16 новых рокеров, 16 гидрокомпенсаторов, новый натяжитель, распредвалы, сальничек. Все, будем собирать. Поехали. Вот, ребятки, наши валы собраны, синхронизированный пуск и выпуск, обработаны специальной смазочкой. Все затянуто, обтянуто. Сейчас сделаем пуск. Все, наш натяжитель взведен. Все, едем дальше. Все, ребятки, новые гидрокомпенсаторы, рокера на месте установлены. Сейчас будем устанавливать постель на место и двигаться дальше. Поехали. Ну вот, ребята, произведена сборка постелей, заменены сальники, форсунок. Сразу же сделали фрезеровку посадочных мест форсунок. Наблюдаем. Вот примерно вот так вот должна выглядеть голова после ремонта. Все, поехали дальше. Вот, ребятки, поставили новую помпу, вот снятый масляный насос старый, сейчас будем ставить новый. Вычистили, вымыли немножко, конечно. Все, короче, едем дальше. Вот, ребятки, заменили помпу, заменили масляный насос. Вот он ставится. Вот тут это части поддона. Здесь передний и задний коленвала. Почему меняется? Здесь находится редукционный клапан. И здесь находится два редукционных клапана. Они идут вместе в сборе только с масляным насосом. Они отвечают за подачу масла в голову, охлаждение и смазку распредвалов. Старый я потом разберу, покажу, что там в нем творится. Все, едем дальше, ребятки. Вот, ребятки, вымыли посадочное место поддона, установили маслоприемник,
Промыли, почистили сеточку. Сейчас устанавливаем поддон. Собираем дальше. Вот, ребятки, разобрал я масляный насос. Вот сам насос зубчатый, который качает масло. А вот находится наш редукционный клапан. Он, как обычно, заклиненный. Он приклинивает. Здесь куча герметика, мы видим. И вот этот весь герметик, он там. Соответственно, неправильная подача масла, неправильное давление масла. Начинается масляное голодание, износ, распредвалов. Вот это все от герметик. Уже кто-то его снимал, кто-то с ним что-то шаманил. Но вместо того, чтобы заменить, они решили посадить его на герметик. Да, он крутится, все, но проблема вот здесь. Ребятки, натянули ремень ГРМ. Все выставлено по месту. Вот натяжной. Вот все, он четко стоит. Новый натяжной, новый промежуточный ролик. Все на месте. Все, двигаемся дальше. Что, ребятки, почти все собрали. Остался ручейковый ремень и подушка двигателя. Ну тут еще будет меняться натяжной ролик. Все собрали, все на месте. Пробуем первый запуск. Давай. Слушай. Загорает масло, где-то накапало. Мыли немножко. Засыхает. Работает все отлично. Еще протестится и будет все отлично. В принципе, все хорошо. Что, ребятки, наша машинка работает. Все отличненько. Все, уезжает. Всем пока, всем счастливо. До свидания.